хорошо выделить мне людей для круглосуточного наблюдения за Готэмом. Накроем их всех, всю сеть, и предотвратим крупнейшую идеологическую диверсию. Заговор. Молодец, далеко пойдешь. Я помогу тебе в этом. Но холостяку настоящий карьеры не сделал, сам понимаешь. Почему не женишься, а? Работай над этим. Ищу идеал. Мистер Готэм, журналист и социалист. Мать и социалист. Я Вот вы лучше. Трудящиеся в газетах, куда смотрят наши лица. Между прочим, нас касается. Почему позволили убить во Флосе, а не дать признательные показания и не предстать перед судом?